Чай из цветков айвы. Еще со времен Авиценны в Греции и Древнем Риме это было домашним деревом. В нем 7 раз больше, чем в лимоне, дубильных веществ, микроэлементов и даже С. Весенний чай помогает от кашля, лечит ЖКТ, богат минералами, очень красив и доступен. Это первый первоцвет, который здесь в Средиземноморье встречается. Мы отвариваем немножко апельсина для вкуса, можно корица, будет типа глинтвейна. Можете почитать, насколько он полезен.